10 квітня на території Білоцерківської гімназії номер 1 відбулось жеребкування футбольного турніру -Ам Кап 3 імені Андрія Гусіна. Серед збірних команд загальноосвітних навчальних закладів міста в змаганнях приймуть участь 22 команди, які були розділені на 4 групи. Результати жеребкування такі. произойдет в том же формате в начале э, игра в группах команды занявшие первые два места по в группах выходят в следующий э, тур турнира в котором дальше идут иг игры уже на вылет проигравшая команда да попадает в плей -про проигравшая команда выбывает э, в последний день будут два полуфинала и финал э, призы у нас всегда очень серьезные и детям есть за что побороться э, в этом году ну, я чуть приоткрою занавес, будут и футболисты сборной Украины в недалеком прошлом, возможно, и действующие футболисты. Президент Федерации футбола пообещал приехать. Ну, и вообще, друзья нашего фонда и нашего движения, которые были с первого дня, там, тот же Алексей Мочанов, тот же Андрей Павелко, там, те люди, которые всегда с нами, которые всегда с нами э, участвовали в всех наших мероприятиях. К сожалению, будет еще продолжаться чемпионат, и Тимошук не сможет приехать. Но я, конечно, желаю ему еще долгой спортивной карьеры, но когда он завяжет, он, безусловно, будет уже участвовать и принимать участие во всех наших мероприятиях. По поводу собственных предпочтений, но ну, они были, пока сын учился в школе. Я болел где-то за седьмую школу, но Сейчас он уже закончил, таких больших предпочтений нет, поэтому на самом деле просто хочу, чтобы были красивые, игры, чтобы ребята показали, на что способны, и чтобы уровень чемпионата, скажем, годом рос. А мы как организаторы делаем от себя все возможное для этого.